После 15 лет со дня знакомства, предложения руки и сердца, мне приходят сообщения от его друга. У него другая. У меня подушки безопасности не было, поэтому я переехала в Бабушатник, где сейчас с друзьями делаю ремонт. Ребята, спасибо огромное. Я просто не понимаю, почему никто нас в школе на трудах не рассказывает и не показывает, как правильно клеить обои, потому что у нас вышел вот такой фейл. А вот знаете что, я не могу больше молчать на этот счет. Мой бывший подарил своей новой девушке сейчас iPhone, и они уже ездили на Мальдивы. А мне за 15 лет только кольцо на предложение и пижаму. Ну это капец несправедливо. Кстати, пижамку вы можете увидеть на всей моей команде помощников. Они, кстати, настолько мне понравились тогда, что я скупила абсолютно всех. Подпишитесь на нас и смотрите дальше за нашим ремонтом.